Наталья Евгеньевна, директор школы 327 Дневровского района. Сегодня на экскурсию мы привезли детей третьего класса. В ИРО 21-го столетия, наверное, необходимо знать информационные технологии, работают и вообще как это все происходит в нашей жизни. Всем привет! Я Анна Баднарчук, директор компании ⁇ Сутки Украина ⁇ И сегодня мы вместе со школой 327. Находимся на территории офиса Microsoft Украина. Данный проект мы решили сделать специально в качестве подарка для детей, для того, чтобы они видели, к чему надо стремиться, как надо хорошо учиться для того, чтобы работать в большой компании. Детям сегодня показали экскурсию, они побывали в открытой зоне и в закрытой зоне. Пока я сейчас с вами разговариваю, они сейчас творят некое диво. Они делают компьютер будущего. Это у меня тут планшет, У меня буду Вот такая круглая клавиатура, она может отсоединяться и прикрепляться. Рудюк, руководитель программы «Партнерство в образовании. Сегодня мы проводим экскурсию для детей третьего класса. Мы демонстрируем офис Microsoft Украина и показываем то, на чем мы сегодня работаем. Планшеты, устройства, программное обеспечение. Работаем с ними в Windows 8.1. Показываем, как это работает, как это просто и как это удобно. И будем с ними рисовать во фрешпейнте устройство будущего.